Всем добрый день! На календаре 11 января 2020 года. Наш славный экипаж Константин и Андрей отправляется в очередной этап кругосветного путешествия. Мы выходим из порта Санта-Лючия, Родни-Бэй, и направляемся в Санта-Марта, Марина, в Колумбии. Протяженность трассы 880 миль. Предполагаемое время в пути 6 дней. Погодные условия будут благоприятствовать быстрому передвижению. Экипаж справится с поставленными задачами. Ура! Только что стартанули, в 12 часов был старт. Идем на первой позиции. Две лодки с ветра, чуть-чуть закрывают, но терпимо. Остальной флот весь сзади. На усилениях подваливаем, на ослаблениях приводимся. Надо обогнуть вот тот маленький островок. После него будет поворот. Прошли первую точку поворотную. Буй, который стоял в 2,5 милях от старта. Клиентки сзади. Впереди только два катамарана. Ну, боремся с ним. Санриф 62 и Катана. Закрываем, ветер держит. Над берегом ветра маловато было, были усиления 20 узлов. Поэтому сейчас после этой точки все будут оттягивать в море, чтобы выйти на сильный ветер, на достаточный для них. И начнется основная часть гонки. Подходит ливень. Понятно, есть усиление или нет. Но лодки сзади уже не видно в ливне. Давайте вязать, вязать скручиваем. Еще. Все. Так держим. Чистый ветер, сразу подуло 22, 24, море в барашках, волна не очень большая, дали на курс. Большой пассажир пришел. Что тянем? Ну не маха точно, да? Точно не маха. Точно не тунец, какая-то небольшая рыба. Буду раздавать. Глаз. Да. Нет? 5 вечера поймали рыбку. Скорость была примерно 7-8 узлов. Так что, чтобы поймать рыбу, не обязательно ходить 4 узла. Нарисовался ужин. Кто рыбу ловил, тот ее и чистит. Правило.
Суровые будни матросов. Мойка палубы после вылова рыбы. Похоже, мы превращаемся в синер, в траулер какой-то, Костя. Рыболовный траулер. С отхода поймать тунца большая удача. Чем размеры, которые заказали. Чистота – залог здоровья. Мало поймать рыбу. Очень важно ее грамотно донести до потребителя. Поэтому в свое время, не так давно, мы приобрели специальное оборудование. В Мартинике мы взяли филировочный нож, который в данном моменте нам очень даже пригодится. Берем за попку тунца и начинаем медленно вырезать под косточку ему животик. Оп. И вот получается такая вот филешечка. Вкусно. Все, собственно говоря, дальше будет еда, это будет отдельное кино. Барабанит по улице дождь. Да, не здесь вольет. Утренний душ. Да, можно мыться, кстати, воду не тратить. Запас набирать в тростниках. Знаешь, какой вкус? Осталось. Спасибо. Часов утра, 12 число. Батареи совсем сели. Мы на грани. Заводим генератор. Завели генератор, поставили на зарядочку. Включаем розетки. Розетки заранее устанавливаем, чтобы все у нас заряжалось. Заряжается. Заряжается. Прошел дождик легкий. Налил чуть-чуть на плиту. Начинаем готовить завтрак. Завтрак у нас будет овсянка. Вот так качает на яхте. Посмотрели рыбок в иллюминатор.
Завтрак готов. Плита, видите, специально на кардане, и она качается. То есть всегда держит уровень, чтобы кастрюли не переворачивались, из них ничего не выливалось. Только так можно в качку что-то готовить. Поели кашу, теперь будем пить чай. Процедура та еще. Главное не обжечься. Стабильный ветер дует 20 узлов. Порывы бывают до 25, ослабление где-то до 16. Скорость от 7 до 10 узлов идет. В море мы со вчерашнего дня сутки. Сегодня 12 число, 12 часов дня. За сутки получилось пройти 190 миль. До ближайшей точки земли 444 мили колумбийской. После этого погибаем мыс и поворачиваем на наш порт. Ночь прошла спокойно, очень большая луна, довольно светло. Парусами лодку не перегружаем. Задача дойти спокойно, надежно, уверенно. Идем под полным гротом и с такси. Иногда на усилениях чуть подскручиваем. Ветер угол меняет. То есть основной угол ветра 83. Иногда бывает 90, 110. Чтобы не поворачивать. Как галстук более выводящий. Просто подприводимся. Становится тяжело со стаксием, тогда его чуть-чуть подскручиваем. Волна слишком частая, то есть она не длинная, не океанская. Море все бито, много барашка, очень много барашка. Пилот держит, иногда его забрасывает. Вот такие паруса мы несем. На горизонте по корме видно яхту, даже две. По расстоянию, ну то приближаются там 0,5 мили, то вроде удаляются. Не знаю, с чем это связано. То есть скорости примерно одинаковые. Больше никого не видно. Ночью ожидается усиление до 25 узлов. Как бы без больших парусов даунвинда. Я думаю, что нам все это не страшно. Идем вполне комфортно. В 12 часов должна была быть рассылка. Иридиум у нас подключен. Сейчас проверим почту. Посмотрим, что там по прогнозу прислали. Получить почту. Да, время занимает это, конечно, значительно. Да. Все, можно смотреть письма. Вот что нам пришло. Вот прогноз погоды. Направление ветра северо-восток-восток. Порывы до 32 узлов. Волна swell 4,5 до 12 футов, 3 метра. Да, период волны очень короткий, 6 секунд.
Нормально океанская, это 12, наверное. Также пришли результаты первого дня. Так, какая-то лодка, осталось 339 миль до финиша. Но это что-то нереально, она, наверное, не стартовала, просто ушла гораздо раньше. Потому что вот Лебечев, это Катана. Мы с ней боролись на старте, и нагибание знака должны были чуть впереди нее. Ей остается 629 миль. Део это у нас Санриф катамаран 62, 639 миль. И Заря 639 миль. Из яхт мы идем первый. Время 12 часов 45 минут. Заглянем на камбус. Что у нас там происходит? Добрый день. Интересуетесь, что у нас на обед? Да, хотелось понять. На обед. Ну, вчера мы ели тунца, поэтому сегодня повторяться не будем. У нас сегодня есть рыба махи-махи, пойманная в Атлантике. 3 кусочка мы достали из морозилки. Они уже предварительно приготовлены, разделаны. Есть вопрос, чем готовить? Есть сковородка с крышкой. Есть скороварка с супер крышкой. Поскольку сегодня качает бывает значительно, предпочтение мы дадим скороварке. Ингредиенты у нас есть: морковка, картошка, лук, чеснок. У нас есть специальная приправа для рыбы с Барбадоса. Мы уже пользовались Константином ее, когда делали блю марлина. Мощная трава. У нас есть еще марокканские специи и карри. Короче, будет суп-уха. Даже, наверное, не суп-уха, а будет тушеная картошка по типу рыбацкой ухи. Лаврушку чуть не забыл. Хорошо, что напомнили. Берем марокканские специи, лавровый лист. Через полчаса заходите, обед будет готов. Еда готова. Рыбка. И здесь. Такая вот вкусняшка. Обед. Добрый день, приятного аппетита. Стол не накрываем, так как качает, все выльется и убежит. Но море любит сильных. А сильные любят хорошо поесть и поспать. Поэтому война войной, а еда по расписанию. Чем глубже миска, тем лучше. Самая лучшая посуда. Глубокая, действительно. А когда там еще вкусная уха с пойманной рыбой, она становится особенно ценной. Если не было каши, будет арахис. Сейчас крем был 25 градусов. Как бы вы здесь оперировали ножом и вилкой? Наверное, не так. Очень махи-махи хороша для ухи. Рекомендую. Число, 18 часов вечера. Но сегодня днем мы перевели часы. Сейчас у нас 17 часов. Время колумбийское. Да, готовимся к колумбийскому времени. Но ничего, осталось 4 дня. Будем на финише. Пока идем в группе лодок первыми. Впереди 2 катамарана. Заря.